вернее, у всего есть своя история. У всего есть своя история. Вы знаете, что у вас есть своя история? У каждого из нас есть своя история. Есть история, когда вы родились. Есть история, где вы выросли. Есть история, разные истории вашего детства, так ведь, да? Есть история ваших взаимоотношений с вашим мужем и с вашей женой, так ведь? Есть история рождения ваших детей. Вы понимаете, вся наша жизнь, она состоит из истории. У тебя есть своя история, у всего есть своя история, у государств есть своя история, у этой вселенной есть своя история, друзья. Вы понимаете? У всего есть своя история. Поэтому я хотел бы прочитать историю, которая изменила весь мир. Позвольте сегодня мне просто окунуться в Библию и сделать такой небольшой обзор рождественской истории, которая повлияла на весь мир. Сегодня нельзя игнорировать эту историю. Сегодня 2018 год от рождения Иисуса Христа. Кто-то признает это, кто-то не признает это. Иудеи до сих пор празднуют свое, но однажды весь мир будет удивлен реальности посещения этой личности. Потому что уже история говорит, что эта личность вошла в историю. Эта личность уже вошла в историю. Один человек, который прожил 33 года, и 3,5 года, который просто знал весь Израиль, вся Палестина на тот момент, но сегодня знает весь мир. Весь мир. И это не просто история. Есть история, почему ты здесь сидишь в этом зале. Есть история, как ты пришел к Иисусу Христу. Есть история, как ты встретился с Ним лично, и Он вытащил тебя из болота и дал тебе надежду и вечную жизнь. Есть целая история, друзья. Но я хотел бы прочитать историю, которая запечатлена в Библии. Хорошо? Мы можем прочитать это. Я уделю какое-то время, может это 5, может 7 минут чтению Библии. Хорошо? В церкви вообще-то должны читать Библию, по крайней мере цитировать. И если мы сегодня в церкви, то мы должны обратиться к Писанию. И я хотел бы уделить это время и взять Евангелие Луки. 1 глава Евангелия Луки с 26 по 35 стих. И я прочитаю. В 6 же месяц послан был ангел Гавриил от Бога в город Галилейский, называемый Назарет, к деве, обрученной мужу, именем Иосифу, из дома Давидова. Имя же деве Мария. Ангел, вошедший к ней, сказал: «Радуйся, благодатная, Господь с тобою, благословенна ты между женами». Она же, увидевши его, смутилась от слов его и размышляла, что бы это было за приветствие. И сказал ей ангел: «Не бойся, Мария, ибо ты обрела благодать у Бога. И вот зачнешь в чреве, и родишь сына, и назовешь ему имя Иисус. Он будет велик и назовется Сыном Всевышнего. И даст ему Господь Бог престол Давида, отца его, и будет царствовать над домом Иакова вовеки, и царству его не будет конца». Мария же сказала ангелу: «Как будет это, когда я мужа не знаю?» Ангел сказал ей в ответ: «Дух Святой найдет на тебя, и сила Всевышнего осенит тебя. Поэтому и рождаемое святое назовется Сыном Божьим». Я упускаю дальше развитие событий, и я прочитаю главу 2 с 1 стиха. «В те дни вышло от кесаря Августа повеление сделать перепись по всей земле». Мне нравится Библия, потому что Библия, она четко передает даже исторические события, которые вы можете проверить. Просто проверить по учебникам истории. Эта перепись была первая в правлении Квириния Сирии. «И пошли все записываться, каждый в свой город.
Пошел также Иосиф из Галилеи, из города Назарета, в Иудею, в город Давидов, называемый Вифлеем, потому что он был из дома и рода Давидова, записаться с Марией, обрученную ему женою, которая была беременна. Когда же они были там, наступило время родить ей, и родила сына своего, первенца, и спеленала его, и положила его в ясли, потому что не было им места в гостинице. В той стране были на поле пастухи, которые содержали ночную стражу у стада своего. Вдруг предстал им ангел Господень, и слава Господня осияла их, и убоялись страхом великим. И сказал им ангел: не бойтесь, я возвещаю вам великую радость, которая будет всем людям. Ибо ныне родился вам в городе Давидовом Спаситель, который есть Христос Господь. И вот вам знак: вы найдете младенца в пеленах, лежащего в яслях. И внезапно явилось с ангелом многочисленное воинство небесное, славящее Бога и взывающего: слава вышних Богу, и на земле мир, в людях благоволение. В людях благоволение. И дальше история говорит о том, что когда родился Иисус, вы знаете, по обычаю иудейскому, его нужно было принести в храм для посвящения. И вот принесли его в храм. И я прочитаю с 25 стиха. «Тогда был в Иерусалиме человек именем Симеон. Он был муж праведный и благочестивый, ожидающий утешения Израилева. И Дух Святой был на нем. Ему было предсказано Духом Святым, что он не увидит смерти, пока не увидит Христа Господня. И пришел он по вдохновению в храм. И когда родители принесли младенца Иисуса, чтобы совершить над ним законный обряд, он взял его на руки, благословил Бога и сказал: ныне отпускаешь раба твоего, владыка, по слову твоему с миром, ибо видели глаза мои спасение твое». Друзья, я хочу просто, чтобы мы при всей этой истории мы посмотрели, что центром всей этой истории является Иисус. И Библия говорит, что Он является спасением для всех людей. Он есть Спаситель. «Ибо видели глаза мои спасение твое, которое ты приготовил пред лицом всех народов». Вы слышите? Иисус Спаситель для всех народов. Иисус Спаситель для мусульман. Иисус Спаситель для американцев. Иисус Спаситель для россиян. Иисус Спаситель для украинцев. Иисус Спаситель для израильтян, для индусов, для буддистов. Иисус единственный Спаситель для всех народов. Аллилуйя! Друзья, вы слышите? Нет другого имени, данного людям, через которого нам надлежало быть спасенными. Есть только одна личность. Сегодня люди говорят: ну есть так много религий, есть так много пророков, есть так много имен. Друзья, послушайте меня. Есть только одно имя, есть только одна личность, которая пошла и взошла на крест, взяв на себя грехи всех людей, умерла за грехи всех людей, была похоронена, но на третий день воскресла из мертвых. Ни один пророк, ни один лидер религиозной организации не воскресал из мертвых для спасения человечества. Но только одна личность, которая это исполнила. И имя этой личности – Иисус Христос. Аллилуйя! Аминь. Друзья, вы знаете, друзья, и сегодня мы в канун, вот уже второй год на Украине празднуют Рождество 25 числа и сделали его выходным днем.
Позвольте мне немножко поговорить с вами на эту тему, хорошо? Потому что сегодня люди не имеют значения. Посмотрите, мы не празднуем даты. Я сразу вам скажу, мы не воюем за даты. В каком правильной календаре праздновать, юлианском или григорианском. Послушайте, мы празднуем события. Мы празднуем не даты, мы празднуем события. Мы не воюем за даты, мы празднуем события. И вы знаете, Бог начал устанавливать праздников. Сегодня украинцы, сегодня европейцы, сегодня все в преддверии праздника Рождества Иисуса Христа. Рождества Иисуса Христа. Я говорю, по-разному можно относиться к датам этого праздника. Суть не в датах, а в самом празднике. И, кстати, вы знаете, что Бог первый начал устанавливать праздники. Вы знаете, мне нравится, что наш Бог не грустный. Бог любит веселье. Если Он устанавливает праздники, если вы читаете Библию, то Бог, когда Он образовал народ израильский, Он устанавливал праздники. Праздник Пасхи, Он говорит, празднуйте каждый год. Праздник шалашей или кущи, праздник обновления. Вы понимаете, много праздников Бог устанавливал и говорит, празднуйте. У евреев много праздников. И их установил Бог. Никогда не задумывались, почему? Для чего вообще Бог устанавливал праздники? Это вопрос. Для чего праздники? Для отдыха. Это вся Украина об этом думает. Даже вопрос нет. Главное, чтобы не работать. Праздник это не работать, да? Для чего праздники? Вы никогда не задумывались? Вы же Библию читали. Встань, Татьяна. Встань. Давайте похлопаем Богу за нее. Вы даже не услышали, что она сказала. Она сказала, для того, чтобы помнили. Для памяти. Друзья, Бог установил праздники, чтобы люди не забывали даты. Чтобы люди не забывали события. Я скажу вам, у нас есть особенность забывать. Бог устанавливал праздники, Он говорит, вот выход народа израильского из Египта. Запомните этот день, а теперь празднуйте каждый год, пока вы существуете на этой земле. Для чего? Чтобы вы не забыли, чтобы вы своим поколением из рода в род, вы передавали то, что я совершил в Египте за вас. Вы знаете, чем дальше мы от события, тем у нас больше способности забыть это событие. Или просто потускнело это событие. Какие-то мелочи мы забыли. Но когда мы утверждаем праздник, и мы празднуем на протяжении многих лет, мы в точности помним, что это за событие, что произошло в этот день, как это происходило. Вы понимаете, Бог устанавливал праздники не для того, чтобы не работать. Это философия украинцев, наверное. Или грешного падшего человека. Праздник, чтобы не работать. Праздники для того, чтобы помнили. Вы здесь со мной? Вы никогда, наверное, не думали на эту поводу, по этому поводу. По крайней мере, может быть, не обращали внимания. Ну, Иисус. Если мы смотрим историю церкви, то первая церковь не праздновала рождение Иисуса Христа. У них не было праздника Рождества. Вы понимаете? Но я думаю, не грех праздновать Рождество. Потому что, я еще раз говорю, чем дальше мы от знаменательного события, тем больше у нас склонности, спасибо, склонности забыть
это событие. Вы понимаете, друзья? Поэтому я верю, что это просто отцы церкви учредили это для того, чтобы сегодня церковь знала, что произошло 2500 лет назад, может быть, чуть две, не с половиной, 2 с копейками там тысяч лет назад, в Вифлееме, в Назарете. Вы понимаете? Чтобы церковь помнила, потому что сегодня, послушайте, очень важный момент, не только Бог устанавливает свои праздники, но и дьявол тоже устанавливает свои праздники. Вы здесь со мной? Хэллоуин! Это не Божий праздник. Это не христианский праздник. Даже если его называют праздник всех святых, но то, что там происходит, это ничего общего с христианством не связано. И когда сегодня Украина говорит, вот наконец западная культура пришла и к нам, друзья, вместе с хорошим, что имеет Запад, есть и плохое, что приносит Запад. Есть хорошее, что у нас есть и плохое, что у нас есть. И суть всего, я хочу, чтобы мы поняли, что суть Рождества, смотрите, что делает дьявол. Кто из вас родился в СССР? Вау! Вы не родились в СССР, нет? Вам повезло. У нас есть гости из Америки просто. Давайте поприветствуем их. Поэтому это была шутка, поэтому я просто говорю. Послушайте, вы знаете, просто справочка. До 29 года, до 1929 года прошлого века праздновалось Рождество. И вы понимаете, что в 17-м произошла революция, пришли к власти коммунисты, и какое-то время еще праздновалось Рождество и Новый год. Но цель вообще-то, друзья, послушайте меня, Рождество было основным праздником на территории бывшего Советского Союза. Не Новый год, Рождество все праздновали. Вы понимаете? А потом Новый год. Рождество. Но в 29 году запретили праздновать Рождество и учредили празднование Нового года. И сделали его пафосным, сделали его центральным праздником года вообще-то. Вы понимаете? В 1935-м впервые его утвердили, в 1935-м впервые утвердили законодательно. Праздновать Новый год с елкой, с Дедом Морозом, с подарками, со всеми этими атрибутами. И это вошло просто в культуру советских людей. Рождество запретили, Новый год учредили. И кто из вас понимает, что мы жили от года в год, и для нас Новый год был, супер праздник. Мы все ждали Нового года, даже не понимая, что мы буквально всю свою зарплату убивали на 2 дня, на 3 дня. Мы вкладывали в празднование Нового года. Бюджет семьи просто хоронили на этих праздниках. Такое впечатление, как будто больше ночей не было, чтобы вот это купить все самое вкусное, наесться всех самых вредностей, напиться, опиться всего этого самого, отпраздновать, чтобы потом полмесяца голодать и нуждаться. Но мы были такие счастливые от того, что мы так праздновали. Это было культурой нашей. Послушайте, сегодня что происходит? Сегодня вы можете себя испытать, просто проверить себя. Что для вас важнее? Какой праздник для вас важнее? Рождество или Новый год? Это будет говорить о нашей советской ментальности, которая еще осталась внутри нас.
Что для вас важнее? Празднование Рождества или Нового года? Куда вы сегодня будете больше вкладывать себя? В Новый год или в Рождество Иисуса Христа? Это будет говорить еще о тех корнях, о той ментальности, которую посеял Советский Союз, дух коммунизма. И сразу тихо стало. Когда я стал верующим, это правда. У нас почему-то вот так вот потерялся смысл Нового года. Просто потерялся смысл Нового года. На Западе просто празднуют Новый год. Ну, класс, вышли просто, отметили дату, вот начало Нового года, выпили по бокалу шампанского, все, пошли спать. Ну, фейерверки, салюты, ну, такое вот просто. Сегодня, друзья, смотрите, даже праздник Рождества, что делает философия этого мира? Даже праздник Рождества, у нас нету, нигде не написано, у нас там, что там написано с Рождеством Христовым? Правильно написали. Знаете, даже сегодня, когда люди просто поздравляют друг друга, они говорят, ну вообще, с Рождеством, там, с Рождеством, с Рождеством, с Рождеством. Люди, философия мира пытается даже Христа просто убрать с Рождества. Вы даже себе представить не можете, даже на Западе, даже везде, все, что связано с Рождеством, это рождественские скидки, это подарки, это сувениры, но ни в коем случае не личность. Христа просто пытаются удалить. Христа просто пытаются удалить. И сам по себе, поймите, если именинника удаляют, то это уже и не праздник вообще-то. Происходит какое-то замещение. Поэтому я верю, когда Бог дал это церкви, этот праздник рождения Иисуса Христа, то церковь, как светильник в мире, должны утверждать и провозглашать, что мы празднуем. Мы празднуем рождение Спасителя Иисуса Христа. Мы празднуем Христово рождение в центре нашего праздника. Это не сувениры и подарки, не рождественские скидки в магазинах. В центре нашего праздника это Христос. Он Спаситель наш. Он Спаситель наш. Понимаете? Поэтому мир даже здесь пытается просто убрать личность Иисуса Христа. Говорит, хорошо, празднуйте Рождество. Просто пусть это будет праздник. Мы сделаем его нерабочим. Можно сказать, да? Моя жена работает учителем в школе. И вы знаете, что у нас 3 выходных. И она говорит, ребята, у нас выходные. Вот. Вы знаете, почему у нас выходные? Никто не знает в классе, почему выходные. Ну, праздник, наверное, какой-то. Правильно, праздник какой-то. А по какой праздник? И все зависли. Да? И люди так, Новый год? Святой Николай? И пошли просто угадывать просто, что же за праздник, почему мы не работаем? Вроде бы праздник назначили, а что за праздник? Чему посвящен? Кому посвящен? Не знаем. И ей пришлось просто объяснить, друзья, почему мы не работаем, почему, что мы празднуем. Кто такой Иисус Христос? Кто такой Иисус Христос? Это очень важно. И я прочитаю одно место Писания, и на этом закончу. Евангелие Иоанна, 18 глава, 37 стих. Это уже, можно сказать, эпилог жизни Иисуса Христа, когда Иисус, буквально считанные часы остались до распятия, и Он стоит перед Понтием Пилатом. Он стоит перед Понтием Пилатом. И вот диалог у них. 37 стих. Пилат сказал ему, итак, ты царь? Иисус отвечал, ты говоришь, что я царь. Я на то родился и на то пришел в мир,
чтобы свидетельствовать об истине. Всякий, кто от истины слушает голоса моего. Смотрите, смысл. Иисус просто в конце своей жизни подводит итог и говорит: вот для чего я родился, вот для чего я пришел в этот мир. Я пришел, чтобы сказать этому миру истину. Иисус родился для того, чтобы открыть глаза нам с вами, всему человечеству. В чем заключается эта истина? Я бы сказал бы так: в двух вещах это истина. В двух вещах это истина. В двух вещах. Первое. В чем суть истины, для чего пришел Иисус? Мы согрешили, друзья. Мы грешные. Мы нечисты. Мы в неправильном положении перед Богом. Это из-за греха у человечества проблемы. Из-за падшего состояния мы переживаем болезни, войны, неурядицы, разрушения, смерти и всякого рода неустройства. Из-за греха. Это истина. Все, что негативное пришло в наше мироздание, друзья, этому есть имя – грех. Иисус пришел сказать людям: ребята, вы в неправильном состоянии. Извините, я своим. Вы в неправильном положении перед Богом. Все, что вы переживаете, все проклятие, которое вы переживаете, все скорби, которые вы переживаете, всему этому есть причина. И это грех. Это истина. Но на этом он не закончил. Слава Богу. Когда только звучит одно послание, что ты плохой, это не благая весть. Иисус пришел сказать людям благую весть. И Он начинает с плохого. Но это не конец. Это не конец. Вторая часть истины, что Бог, Он сожалеет о нашем состоянии. Он не просто сожалеет, знаете, как просто проявляет жалость. Ну, знаете, как люди могут сожалеть, но ничем помочь не могут. Бог на самом деле не проявляет такое сожаление. Он явил свою любовь. Мне нравится Бог, что Он не просто говорит о любви. Наш Бог, Он не просто разговаривает, друзья. Он делает. Он не просто сказал: ребята, у вас все плохо. Он говорит: я приду и исправлю все это. Я исправлю все это. Я настолько люблю вас. Я настолько просто влюблен в вас, вы настолько мне нравитесь, потому что когда я смотрю на вас, я вижу себя. Потому что от начала я создал вас такими же, как я. Вы носите мой образ, но у вас испорчено мое подобие. Ваше внутреннее, оно сгнило, оно гнилое, но ваше подобие напоминает меня. Я исправлю всю вашу гниль. И я люблю вас, и я докажу, что я люблю вас. Я отдам самое дорогое, что у меня есть. Я пошлю моего сына. Он примет такую же плоть и кровь, как вы. Но он будет безгрешен. Он не будет рожден во грехе. Я сделаю чудо. И его родит девственница. Она зачнет от моего присутствия, от моего духа. Вау! От Духа Божьего всегда что рождается святое, друзья. От Божьего присутствия рождается святое. Вот почему я читал в начале, что сила Всевышнего сойдет на тебя, и рождаемое святое назовется Сыном Божьим. Сила Всевышнего осенит тебя. Бог сказал: я исправлю это. Я отдам самое дорогое, что у меня есть. Он примет образ ваш. И когда придет полнота времени,
Он возьмет на себя все ваше проклятие, всю вашу гниль, всю вашу ненависть, отвержение, боль, болезни, все проклятие Он возьмет, нищету, Он все возьмет, все, что вы просто переживаете из-за греха, я возложу это на моего сына, я возложу это на него вместо вас. Он понесет на себе мою справедливость, мой суд. Он понесет вместо вас. Я не хочу, чтобы вы страдали, потому что грех – это не просто жить в проклятии здесь 70-80 лет. Грех – это вечное отделение от Бога. Грех – это муки ада, которые ни вы, ни я, мы не знаем их. Но Бог не хочет, чтобы мы были там и чтобы мы узнали их. Но Он знает, что это такое. Поэтому он говорит, я не хочу, чтобы хотя бы один грешник попал в это место. Я хочу, чтобы они узнали о моем Сыне Иисусе Христе. Я хочу, чтобы они узнали мою любовь. Я хочу, чтобы они не просто узнали это исторический факт. Я хочу, чтобы они приняли и пережили мою любовь в Нем. Чтобы они увидели, как я сильно их люблю. Я готов очистить их от греха. Я готов простить любой грех, который бы они совершили, живя на этой земле. Потому что силы крови Иисуса достаточно, чтобы простить и очистить любой грех. Нет такого греха, который не может очистить кровь Сына Божьего. Это вторая истина, которую пришел возвестить Христос. Что если каждый человек, который поверит в то, что Он умер, Иисус Христос умер на кресте за грехи каждого человека, и что Он воскрес на третий день, то всякий, кто призовет имя Христа в свою жизнь, он получит прощение от Бога и вечную жизнь с Богом. И Бог обратит проклятие в благословение, болезни в здоровье, нищету в процветание. Потому что Бог желает для своих детей самое лучшее. Иисус неоднократно сравнивал Бога с Отцом. Он говорит, послушайте, если вы несовершенные отцы, если вы отцы, которые не такие совершенные, не такие любящие, как Бог Всевышний, если вы не можете отказать своим детям, если они попросят у вас хлеба, вы же не дадите им камень. Если они попросят у вас рыбы, вы же не дадите им змею. Говорит, если вы, несовершенные отцы, так сильно любите своих детей, не тем ли более Отец Небесный даст благо просящим у Него. Аллилуйя. У нас добрый Бог, любящий Отец, многомилостивый и долготерпеливый. Вау! Поэтому, друзья, благая весть и истина, которую пришел Иисус возвестить, для чего Он родился, для чего Он пришел в этот мир, сказать людям истину. Все согрешили и лишены Божьей славы. Это первая истина. Вторая истина. Есть выход. Если ты будешь исповедовать Иисуса Христа Господом, если будешь верить в своем сердце, что Бог воскресил Его из мертвых, ты будешь прощен, ты будешь спасен. Все в наших руках. Друзья, на самом деле, сегодняшний и завтрашний день в ваших руках. Все решает наш выбор. Бог настолько сотворил нас уникальными, что дал Он нам право выбора. Мы выбираем, какой жизнью нам жить. Мы выбираем, где мы проведем вечность. Оказывается, никто другой не может решить за тебя, где ты будешь завтра, что будет с тобой происходить. Наше решение
сегодня определяет наше будущее завтра. Какие решения мы принимаем? Бог однажды сказал, что сеяние и жатва, они никогда не уничтожатся, они не исчезнут. То, что мы сегодня переживем, друзья, это жатва того, что мы посеяли вчера. Понимаете? То, что мы завтра будем переживать, это благодаря тому посеву, тем решениям, которые мы сделаем сегодня. Поэтому Бог предлагает людям каждый раз, каждый день, Он говорит, благословение и проклятие я предлагаю вам. Но я хочу, чтобы вы избрали благословение. Я хочу, чтобы вы избрали благословение.